Вілля, яке відбувається у нас в місті, якщо будуть такі вибори, то це називається вибори без виборів, бо порушуються всі конституційні но. Тільки є, бо приходить команда з ЦВК, міняють членів ТВК, проходять засідання, як, як хочуть, як тільки хоче опоблок, для того, щоб вони виграли ці вибори. Тому ми сьогодні вирішили зробити таку акцію протесту і показати Києву, що Маріуполь не дасть захватити владу апоблоку разом з Ахметовим. На уровні цик відбувається страшний безпреділ. Оттуда производятся назначения людей, которые готовы за 30 серебряников написать любой результат в избирательных ведомостях. И сейчас эти люди, к сожалению, захватили полностью городскую избирательную комиссию. Нетрудно догадаться, какие результаты будут написаны 25 октября ночью. Поэтому в очередной раз обращаюсь к президенту навести порядок если не наведет порядок закон, мы найдем способ, как это сделать. На протяжении 15 лет в городе Мариуполе власть была узурпирована бандой партии регионов. Исполнительная законодательная власть была из представителей этой криминальной партии. Институт смотрящий в городе Мариуполе уничтожил все коммунальное хозяйство, средний малый бизнес. И сейчас эта банда рвется опять к власти. Как бы она ни называлась, оба блок, партия регионов, в у них одна. Это те люди, которые привели войну в нашу Донецкую область, которые сдали Донецк. Это партия войны, это партия нищеты, это партия без будущего. Когда я писала свое звернение прийти на сегодняшний митинг, я зверталась до вас с такими словами, что мы должны вытеснить по краплине себе хохла. Чому тому, що справді тоді, коли нам майже нічого не загрожує, як нам здається, ми починаємо бити одні одних, ми починаємо принижувати, вишукувати хто кому продався. Я прошу, звертаюсь до тих, хто назвали себе політиками, звертаюсь до тих, хто тут стоять і є такими ж самими просто виборцями, як і я. Коли будемо бачити, чути. подобные заявления. Давайте нагадывать один одному. Давайте не поддерживать чвари между собой.